Ты понял? Или ничего не Знаешь, понял? Знаешь, что такое напад на люди? Это криминальный случай. Дебил, ты Заява на милицию на вас гарантовано. вы не Вы Притовченко, так, Александр. Вот да. то, что там творится, да говно это надо, на площади. Это люди, которые не дают ему. Да, да, да. А то, что в четверг что, такой это? что, что это такое? Что? То, что в четверг вы не знаете, что в четверг Да нет. Да, да, да. Вам абсолютно. все равно, Вики Крым, вы будете Работать присутствовать регионалом. Я сразу Работать я надо, понимаете, и все. Да. Ты когда будешь такой, как я, ты когда поймешь, что такое Родина, ты будешь совсем по-другому думать. Я вижу, что вы не вы не знаете, вы такие мелкие, родины. Родины сейчас люди. Вы, вы, ты понял? вы абсолютно не понимаете, что такое права людини, я бачу. Вы готовы их порушить, прислуживаясь неведомо кому. Ну, Наши влади права. Проражутся. А, давай а сейчас, какие права? Прав. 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 Вы на которые имеют права, которые не людина, которые права не имеют. Всі мають мати право, а ви порушили моє право. Право вільно збирати інформацію і поширювати. Це да, не право, це приватна структура, тут не нічого. Не це громадське місце, почитайте закон. Це не громадське місце. Це громадське місце. Нет. Будь хто сюди має право до Це ринок приватний. І що, що приватний? Не слухаєш мене? І що, мене? що, що приватний? Говорю. Ринок приватний. Почитайте закони, будь ласка. І не соромтеся на всю країну.